Всем привет! Это сегодня будет ролик по стендоффу. Здесь есть новый ивент, вот 2 года вроде бы, но я в него сегодня не знаю, буду ли играть. Ну или сыграю один раз. Поиграю там за так, не знаю даже. Командный бой, например. Да, командный бой. О, на карте арена, круто. Ладно, я загружусь, продолжу. Ой. Итак, все, я продолжаю. Просто здесь загрузка была очень долгая, так что мне пришлось видео остановить. Ты что стреляешь надо, да? Так, это свой. А, загружу. А то я привык уже за спецназ играть. Ты еще за террорист играю. И на этой карте новой есть такая прикольная нитка. Вот здесь. Вот так вот забираешься, прыгаешь, прыгаешь. И попадаешь вот сюда, откуда очень легко снайпить. Да, лучше снайпу взять. Наверное, все этажи не стоят. Где ты там стоял? А? Вот где. Что за... И сзади меня был какой-то... Все, наконец-то. Так, надо сюда бежать. Здесь тоже хорошо. Ну что, вылезай-то вот. Ничего, ты просто сдохнешь. Убили все-таки с калаша. Юный такой. Что счет такой большой? Не, команда лучше с ней не получится. Все, достали. И меня убили в снайпе. Там делается еще одну снайпу. Давай там стрелять. Там 4 сильное оружие. По-моему, комментирую я как-то очень мало. Там на крыше.
ничу. Нажимаю патруль нычу, так что там нет. Ну, всем что-то коротенькое. Больше ничего не понимаю. Да что так лагает-то сильно? А, да. Убит. Не успел просто. Я нажал, но не успел не убить. О, а сюда чтобы взять. Ладно, беру свой человек. Да блин, тут еще нельзя сменить команду. Все руки уже потные. Опять был. Да ты что это такое? Пожалуйста, нет. Что пристал? Жужжится, блин. Что так лагает-то? Какой-то опять со снайпером. Что тут зачистили охраняют опять? В компании играть еще полегче. Сейчас это потому что это не я. Не попал. Ладно, напоследок М4 возьму. Ой,
ничего не дали. 10 таких штук. Ну ладно. На этом я закончу. Всем лайк, всем пока.